Привет! Новый год уже через неделю, а ты все еще не знаешь, как украсить квартиру? Тогда тебе к нам. В этом видео мы расскажем, как сделать интересные праздничные украшения своими руками. Как известно, наступающий 2021 год – это год белого металлического быка, а стихией его станет земля. Поэтому в одежде, интерьере и оформлении помещения следует использовать такие оттенки, как белый и серый. Дополнить их можно будет зелеными, коричневыми или голубыми палитрами, которые идеально сочетаются как с холодными, так и с теплыми тонами. Не будем забывать о том, что главным преимуществом цвета грядущего года станет эффект металлик. Очень важно, чтобы все комнаты объединяла общая цветовая гамма и стиль. Все декорации должны соответствовать интерьеру и гармонировать с ним. Что ж, давайте создавать. Чтобы сделать новогоднюю гирлянду из бумаги, нам понадобится джутовая тонкая бечевка или лента, крафтовая или обычная цветная бумага, ножницы, клей и карандаш. Для начала вырезаем по трафарету из бумаги кружочки разного размера. Одинаковых должно быть минимум по 2. Чтобы кружочки получились ровными, лучше сложить бумагу вдвое. Нарисовать и вырезать сразу 2 детали. Затем на ленту или бечевку парами приклеиваем кружочки сразу с 2 сторон. При этом в каждой детальке с противоположных концов прокалываем отверстия. В них и проделываем ленту или бечевку. Собираем гирлянду нужной длины. Кстати, новогодние фигурки могут быть любые – елочки, снежинки, снеговики и кружочки, как у нас. Традиция украшать деревья цветами и лентами восходит еще к Древнему Риму, где подобный ритуал олицетворял плодородие. Первыми же огнями на елках были, несомненно, свечи. Они должны были отпугивать злых духов. Свечи крепились на ветви при помощи булавок и растопленного воска. Однако из-за огня в сочетании с цветами и лентами мог возникнуть пожар. Подумать страшно, сколько праздников оборачивалось трагедиями из-за такого украшения. В целях предупреждения пожаров некоторые богатые люди даже держали слугу, который неустанно дежурил возле ели. Кстати, в наше время можно сделать красивое и безопасное украшение с использованием свечи, которое будет отлично смотреться на праздничном столе. Для этого нам понадобятся бокалы, елочные шары или цветы и свечи. Берем цветы или елочные шары подходящего тона. Если вы используете разные оттенки в оформлении бокала, не забывайте, что они должны гармонировать друг с другом. Накрываем шары или цветы бокалом, а сверху ставим небольшую свечку. Вот и все. Такая простая, но изящная декорация привлечет даже самый равнодушный взгляд. А вы знали, что белый металлический бык олицетворяет крепость, стойкость и надежность? Металл говорит о порядочности, умении держать слово и терпении. Поэтому новый 2021 год станет годом трудолюбия. А мы с вами попробуем сделать елочную игрушку в виде головы быка. Для этого нам понадобится шерсть черного, белого и коричневого цвета, прямая игла, нитка или лента. Для начала нужно свалять саму голову, то есть шар предпочтительного размера. Чтобы это сделать, сдавливаем шерсть иголкой. Так она начинает обретать форму. Шерсть имеет свойство слепляться, поэтому игрушка получится упругой. Затем из светло-коричневой шерсти мы сваляем мордочку для быка. Глаза, уши и рога сделаем и добавим в конце. Нитку или ленту можно продеть через верхнюю часть головы с помощью иголки. Наш символ Нового года готов. Идем дальше. Если верить старинному преданию, то снеговики – это не добрые веселые друзья, которых так умело лепят дети и их родители, а самые настоящие злодеи и монстры. Первых снеговиков изображали как свирепых чудищ. Опасно было лепить снеговика в полночь, ведь так можно было призвать дурные сны или ночные страхи. Но с 19 века снеговики стали добрыми и веселыми друзьями, которые по сей день являются символами Нового года и Рождества. Если вы не боитесь лепить снеговиков и не верите в то, что они могут причинить вам вред, тогда смело приступайте к созданию следующих украшений. Для этого нам понадобится гуашь, кисточка и лампа. Берем лампу и закрашиваем ее белой гуашью, после чего даем обсохнуть. Так мы сможем нанести следующий слой и не размазать краску. Затем приступаем к оформлению нашего снеговика. Рисуем глазки, носик, шарфик и так далее. После закрашиваем верхушку лампы. Снеговиков можно повесить на елку или поставить на полку. Кажется, ваша комната или квартира уже почти готова к празднику. Но в коробке еще лежат елочные игрушки и старые украшения. Ничего. Чтобы не думать, куда и как прицепить оставшиеся декорации, смотрите нашу последнюю идею. Для простого, но симпатичного украшения нам понадобятся елочные шары, гирлянды и вазы. Берем основу и аккуратно складываем в нее игрушки и новогодние огоньки. По желанию добавляем веточку ели или разноцветные шишки. Украшение готово. Вы можете сделать несколько разных светильников и расставить их по дому. Они непременно заполнят свободное пространство и будут радовать ваши глаза. На этом у нас все.
Мы надеемся, что все наши идеи пойдут вам на пользу, ведь эти декорации можно делать всей семьей. Они создадут праздничную атмосферу и отвлекут вас от лишних забот. Помните, что в следующем году важно будет усердно трудиться, поэтому скорее приступайте к созданию украшений, творите и впечатляйте. С наступающим Новым годом!